Добрый уже вечер. Может, хотел говорить добрый день, но так как все затянулось, наши товарищи депутаты, это хорошие люди, но они забрали наше время хорошо, поэтому тоже говорить об импортозамещении тоже буду, только уже в авиационной промышленности. А у Моторсич, вы знаете, это крупные производители авиационных двигателей в Украине, в бывшем союзе это тоже был крупнейший производитель. Сейчас также сам у нас расширилась Спектр это ремонт вертолетной техники, то есть полный ремонт от, ну, и двигателей, ну и всего, то есть всего. И это связано с тем, что получается то же самое, как вот проблема КБ Южного, это была взаимосвязь с ну, со советскими ГОСТами, с советскими материалами, которые были, производились и в России очень в очень большом количестве и тем самым, когда возникла вот эта ситуация, с военными действиями, всеми этими закрытиями вывоза, ввоза материалов, то есть как бы получается информация, то есть и у нас, то есть возникают тоже проблемы по этим материалам. Поэтому чтобы не ну, распыляться, я скажу, что у нас возникли такие некоторые моменты, которые нам интересны. Это получается защита магниевых сплавов, которые применяются в большом количестве при производстве авиационных двигателей при эксплуатации в жестких климатических условиях. То есть это тропический климат. И получается где-то температура эксплуатации ну, 200 градусов. То есть те применяемые системы, которые есть, ну, они не всегда выдерживают и производят к тому, что происходит их разрушение. Следующий ну, как бы небольшой пункт – это есть нанесение покрытия водокрасочных систем на титановые материалы, которые при имеющихся не очень высокоадгезионных свойствах происходит их отшелушивание, такого плана, то есть технические, то есть дефекты. Поэтому вот интересно именно такого плана материала с высоким адгезионным свойством. И с работой в температурном диапазоне где-то до 450-500 градусов. Вот такого вот. плана. Потому что даже вот, э, мы проводим работы, то есть проводили даже обдувку, то есть электрокорундом, то есть более усиление адгезионных свойств, но все равно имеющиеся КО, которые применяются, ранее применялись, они не дают этого эффекта. Третий такой тоже глобальный, то есть мы сейчас этим занимаемся, это внедрение второпластовых покрытий, то есть нанесение электрофорезным способом. Данный способ тоже применяются материалы, тоже столкнулись с проблемой, это российского производства эмали и второпластовые композиции. Это также нас интересует, чтобы для производства тоже производителей, что можете предложить. Вот такого плана. Интересно. И также вот интересно, получается, при работе с вертолетной тематикой столкнулись с таким планом, как защитное, допустим, покрытие при выполнении гальванических нанесения покрытия. Это, допустим, оксидное фосфатирование на деталях, на сталях. Применялись композиции на основе алюминиевой пудры и бензола. Ну, это еще старые, так сказать... Регламентные работы по защите, то есть это, я представляю, что это не очень такое комфортабельное нанесение, и это связано с вредным большим фактом. Поэтому было бы интересно тоже иметь какие-то защитные лакокрасочные композиции, которые бы потом легко удалялись при, после прохождения, допустим, химических процессов, то есть это кислоты, щелочи, фосфатные электролиты, и потом легко удалялись, то есть, в общем, там, смылками, ну, такого плана препаратами. Вот. И еще один, ну, так сказать, из, получается, момент, это тоже нанесение композиции, получается, при выполнении хи как это, химического фрезерования, то есть это химическое отравление сплавов, титановых сплавов, это высокоагрессивными средами, то есть это смеси кислот, лавиковых, такого плана, то есть взятых за основу. И те, что применяются вещества, тоже как бы вот эта вся проблема упирается в наличие тех веществ, производимых и нам на завод, тоже из России. И с этим ну, связаны, конечно, тоже некоторые моменты технического характера. Поэтому и приведение, допустим, базы, вот сейчас, получается, приводим, я так понял, что стандарты приводят к европейским, но... Ну, также получается и многие стандарты нужно приводить по требованиям, допустим предъявляет нам вот представитель приходит я знаю что многие представители работают с нашими с нашим даже бюро я представляю антикоррозионное бюро и вы предлагаете свои продукты то есть и это ну, такой достаточно продолжительный процесс потому что у нас для ну, допустим, внедрения что конструктор внес чертеж что для этой детали можно применять такую-то косточную композицию Необходимо то есть, проводить. Бывают даже многолетние испытания: когда деталь наносится, она эксплуатируется, и потом вносится, так сказать, ее положительное или отрицательное решение. То есть, вот план. То есть, поэтому, так проблема есть. Нам интересно, допустим, все те, что новые продукты появляются, мы понимаем, что Наука вокруг в мире, она не стояла на месте, как, допустим, что-то у нас где-то что-то стояло в этом развитии, куда-то продвинулась, и компоненты есть, и, допустим, уже желание есть у людей производить те материалы, которые были бы нам интересны, и мы могли бы их применять для нашего, так сказать, авиационного строения, для ремонта вертолетов и даже для применения так сказать, приводим на Так же самое бывает в некоторые моменты по, получается, как бы соотношение цены и качества, что довольно недорогие лакокрасочные системы, но отвечающие неплохим потребительским качеством. Такого. Такого, плана, такой небольшой доклад, так сказать, от нашего предприятия. То есть было бы, я же говорю, приятно и послушать, что как бы есть желание видеть, что есть люди, которые, я вижу, стараются что-то производить в этой стране. Поэтому я ему пожелаю только удачи в это нелегкое время. Все? Коротко, очень коротко. Но э, позвольте мне тогда все те же вопросы, примерно, которые мы от Анжелики Николаевны. То есть я так понимаю, что речь идет о замещении, импортозамещении российского производства, да? Да, да, это именно потому, что были тоже старые материалы, которые по этим ГОСТам, по этим ТУ, которые бывают, даже тяжело найти. То есть, и этот момент идет нам не только даже по лакокраске. Допустим, я там... А вы, допустим, ведете какую-то статистику, какой объем у вас потребления? Ну, по, по объемам нет, потому что у нас, так сказать, другие отделы этим занимаются, то есть, они, как бы, mm -hmm. говорят, что эта информация. Ну, она да. еще, может, и закрытая будет. Да? да, да, поэтому я, так сказать, знаю, что происходит, даже вносятся, допустим, системы импортные, даже в нашу документацию техническую, что, допустим, поэтому это это и месяц, то есть, какой-то процесс замещения идет, то есть старых материалов, которые сейчас даже прекратили производить, и поэтому происходит, бывает иногда такой mm -hmm. в резком порядке, приходится находить. Виталий Васильевич, еще один вопрос. Он может показаться вам некорректным, но если не посчитаете нужным, можете не отвечать. Я просто в свое время трудился, так сказать, в стенах Днепропетровского агрегатного завода, и мы. Это предприятие, как и ваше, впрочем, ну, естественно, нацелено на авиастроение. И Motor вот Sich – это очень известный бренд, его знают во всем мире. И в основном двигатели вашего производства устанавливаются, естественно, на аппараты российского производства. Да? То есть, ну, я хочу задать такой вопрос. Что теперь происходит? То есть вы не поставляете? Туда? Ну, скажем так, я… Ну... Занимаюсь техническим решением проблем на заводе, то есть я uh -huh. являюсь инженером-технологом антикоррозионного бюро и лакокрасочным Поэтому о, uh -huh. так сказать, внешней, так сказать, политике завода я не могу. Понятно. Не ну, сказать, я, я понимаю, что, что потребность в покрытиях да, есть, есть, нужна... есть. Да. К нам обращаются по техническим решениям вопроса. Uh -huh. поэтому мы занимаемся именно uh -huh. тем, в чем мы сильны в технике. А Хорошо, есть ли вопросы в аудитории? Задавайте, пожалуйста. Ну, перенесем в кувары так Есть? Где производитель может увидеть перечень продуктов, которые вам нужен вот четко, вот какой-то ресурс или как это Но все делается? для этого просто здесь наши контактные данные, то есть мы, мы тогда вам перечислим те данные, которые вам именно необходимы нам. Не то, что вы можете предоставить. Потому что реже это будет ну, требовать какого-то периода, даже для, для пробования одного продукта, чтобы мы могли сказать, соответствует он тому, что мы даже заявляем, как он поведет себе на детали. Ну, грубо говоря, можно обращаться к вам лично, и вы будете выступать как конкретно представитель. Ну, вот заказчик. мы, как ведущие специалисты, получается, по заводу, то есть мы проводим вот эти все исследовательские работы по внедрению новых материалов. Потому, потому что обычно это... э, вот такие предприятия большие, да, с, с государственной долей собственности, когда пытаешься что-то предложить, то как правило ты просто там где-то там на десятом отделе ты потухаешь и все и забываешь просто об этом проекте, ну навсегда, потому что есть еще чем заниматься. Поэтому вопрос возникает, как действительно Нет, сделать ну, так, даже, чтобы это было более как прозрачно? Представители фирмы звонят нам, то есть если, допустим, какая-то заинтересованность в каком-то продукте. Который необходим То есть мы обращаемся, нам его предоставляют Мы проводим небольшие Лабораторные сначала исследования Потом уже начинаем, допустим там Эта разработка по техническому регламенту У нас либо там паспорт открываем На проведение работ И это вот, Потом идет, может даже может, и Три года быть проходить работа То есть на какой-то, если это заинтересовано, То есть это тоже у нас заказчик есть Это Министерство обороны Украины то есть, И постановка этого. И, конечно, в итоге, если по паспорту происходит положительное заключение, его, я же говорю, его вносят в техническую документацию. Но как года звучит так, оптимистично? Не, ну оптимистично, я же говорю, потому что ну, все равно работа идет, материалы меняются, я же говорю, то есть те, что были 20 лет назад, некоторых уже давно нету, поэтому происходит постепенное их замещение чем-то новым, более эффективным или более качественным. Потому потому что вы... Я вот думаю, что вот Удовиченко сидит в президиуме, я думаю, у него сейчас уже в голове полно идей, что бы он мог вам предложить. Но когда он придет к Саше Остапенко, скажет, у меня есть идея, Саша скажет, ну, три года, пять лет опровить продукт, это нереально. Нет, ну потому что, допустим, если по каким-то коррозионным параметрам есть 10 лет, двигатель должен находиться, это допустим, в определенных условиях, что он будет соответствовать этим требованиям. Это покрытие, то есть оно будет не разрушено, там, эластичное там, разные требования то есть и бывает даже так да действительно то есть как бы проходит так есть ускоренные методы это да это допустим хорошо то есть чтобы нам иметь представление о том что данная система покрытия она действительно стоит того чтобы ее опробовать уже более натурно вот, вот такого плана Вадим, тоже хочется сказать удачи производителям. Нет, я хочу сказать, что это имели в виду ускоренные климатические испытания, которые у нас тоже проводятся. Они проводятся в зависимости от того, сколько гарантийный срок, вот как у них говорят. 10 лет, у нас есть и 12 лет, и ускоренные климатические испытания идут там от месяца до полугода, иногда и полтора-два года, которые показывают работоспособность покрытий и возможность действительно применения их в ракетной технике. Опять повторюсь, что это не дешевые, так сказать, изделия, что у нас в ракетной технике, что в авиационной промышленности. Вопрос очень специфический. Так на конференции просто его не решить. Мне кажется, имеет смысл запросы с вашими потребностями. Направить, например, Александру Сергеевичу на имя ассоциации, а дальше он разошлет по предприятиям. Ну, да, вот я, так я. будет эффективнее просто. Это как бы закинуть небо. Конечно. не вот. Я только за. Ассоциация занимается делами. Это любом поддержка случае. отечественного производителя. В любом случае здесь очень немалое количество производителей. Сами говорили про 20%, и что же вы пропагандируете? Васильевич, большое спасибо. спасибо. Нет, подождите, не отпускаем. Не отпускаем. Добрый вечер. Меня немножко больно затронуло, ну не больно а напомнила. Я 12 лет на Антонова проработал и очень хорошо знаком с покрытием. У меня только один вопрос. Вы хотите импортозамещения? Вы работали с российскими продуктами? У них все есть. И у вас все. Пустите производителей к себе в дом и создайте то, что вам надо. Они вам все сделают. Это это не, как говорится, это не самые высокие технологии. Конечно, это космос и авиация, это очень строго. Но свои рамки, которые ну, к вам постучат в дверь, к вам постучать, Никто не знает, как вам прийти и как как согласовывать. Просто есть, про есть телефон. Просто телефон. Пой поймите, можно если вы, обращаетесь, с если вы если 40... обращаетесь в ассоциацию, они действительно не коммерческие, они могут только помочь. Вот Как-то как -то официально дайте свои, чтобы к вам можно было прийти, положить на стол, вы вложите свои карты, а не свои. То есть нам направляют, допустим, на технического директора а у есть запросы он направляет нам как технической службе главного металлурга. И мы рассматриваем, если нас интересно, мы действительно нас контактируем, оформляем пропуск людям на зовут, они приходят нам, мы показываем свои проблемы, допустим, ну, в таком плане. То есть, а и тогда идет... Не, ну может одна позиция понадобится. Я, я могу Понимаете, сказать... ведь я... Александр Сергеевич будет обижаться, но в Акзанобеле есть такая программа, даже не программа, это Aerospace Coaching. Не, ну я же говорю, да. вся проблема Поэтому в том, что можно, приводит, можно обращаться и ведь к. Ведь не просто так взять, покрасить и пусть себе летают. Ведь никто неправильно у нас на заводе никто из них не подпишет. Покрасит и пусть не Всегда должно быть где-то что-то утверждено. То есть оно да соответствует. Есть документация, техническая документация, где прописано каждый пункт, что должно быть и как нанесено. То есть изменение там какого-то пункта, вы сами понимаете, как техническая документация это сделать проблематично. Это не просто. И чтобы поставить вместо одного какого-то, допустим, покрыть другого, это целое нужно доказать, доказать конструктору, что это необходимо. Это будет, допустим, хорошо, это будет усилено. Миша, да. Э, я хотел бы сказать, по, будем говорить, э, ну, подтвердить то, что говорит Шевченко. Один выступающий, второй раз, Агент, и, второй раз э, и первый выступающий обращается к нам. Нужны контакты между производителями лакокрашенных материалов и производителями техники. Никогда за мой 20 почти э, работу в лакокрашенной промышленности этих контактов почти не было. И надо это признать нам в первую очередь, и им тоже самое. Не было этого. Было только в оборонной промышленности. Все, остальное не было, и вы, поэтому я недаром назвал, одного начальника снабжения называют 20%, второй 300 долларов, третьего 10 долларов и так далее. Вот все, это, это было, это, контактов таких практически никогда не было. Тут, кроме того, вы не забывайте, что раньше научно-исследовательские институты Советского Союза, они вели эти контакты и давали на заводы уже решенную проблему. Есть был НИЛ КП, был завод Пигмен, КБ Пигмент в Ленинграде, который говорила, заводу Антонова поставить то-то, то-то, то-то. Все испытано, все сделано, и заводские специалисты никогда на этих заводах не были. Вот и все, и поэтому нужно эти контакты налаживать, хотим мы и не хотим. Хочу сказать то, что э, вот буквально информация месячной давности в журнале Койтинг европейского корреспондента. В Европе бешеными темпами идет работа лакокрасочных фирм с конкретными потребителями. Они идут по этому, вот такая тенденция уже идет целый год. Они работают с конкретными потребителями, не на рынок. А с конкретными потребителями. Потому что извините, когда-то я на первой лакокрашенной конференции в Крыму э -э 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 -э, химкурье сказал, фасадная краска, сделанная для Чернигова, совершенно не подходит для фасадной краски в городе Одессе или в городе Елки. Потому что это совершенно две разные краски. Кто-то у нас этим занимается? Нет. Вот. Занимаемся. Есть краска фасадная для Ялты, а есть фасадная краска для Сум или для Чернигова или для Архангельска. Вот поэтому в мире это понимают и нам тоже это нужно. Но нужно понимать и потребителям. Я не согласен с вами из КБ Южная. Вам тоже нужно повышать свою квалификацию в области лакрашенных материалов. Никогда вы этим никогда не занимались. Это было спущено сверху. И вы только исполняли то, что вы делали. Вот и все. В свое время на Моторсич я поставлял краску авторемонтную. И вертолеты красили нашей краской, автомобильной авторемонтной краской. Классно было. Надо было подписать только разрешение на замену. Все делали авторемонтной краски GF 0244 выпущенная на заводе «Спектр» Непродзержинская. И классно стояла, и вертолеты летали в Турции, и в Анталии, и в Сирии, и очень хорошо работало. Так что тут нужна просто работа совместная. Но мы же для этого, наверное, пришли все сюда, чтобы пообщаться, выяснить общие проблемы. Я согласен. Вы согласны да, с этим? Да, конечно. Вот, и обращаемся конечно. и к вам, и к производителям, да, и также к научно-исследовательским институтам, чтобы решать его именно э, здесь, в Украине, согласен, совместными да. усилиями. Вот. Поэтому мы не отказываемся от сотрудничества. Наши реквизиты предприятия есть на сайте. Мы пришли к такому же, как и выводу и вы. И если вы увидели в нашем докладе от КБ Южная, мы как пример взяли несколько таких вот вопросов. Это лакокрасочные материалы, и теплозащитные, и их озвучили. И для того, чтобы производителям было понятно, мы не только на ГОСТы сослались, а дали представление этих материалов, то, что мы знаем и то, что мы имеем, как вы говорили. И в правой колонке таблиц были характеристики материала, чтобы было понятно производительность. вот эти показатели вот. нужны в контактах между производителями и вами. Естественно. Вот. И, и это, будем вместе решать это проблемы, будет. потому что проблемы очень серьезные, которые требуют решения. И чтобы наша страна оставалась дальше космической державой а также имела хорошее строение, я думаю, я за коллегу тоже скажу, то нам только вместе работать. Если мы вместе будем идти все по одному направлению и вместе будем поддерживать друг друга во всех вопросах, то мы, конечно, победим. Да. Ура! Что сказать?